Представляешь, к дому подходит, ну. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы учительница такая строгая. Нет, почему? Почему сразу учительница? Вы такая строгая я сидите прямо. Я блогер, во-первых, во просто. А то, что я в очках, то это не из-за того, что я да учитель, нет, учитель, а из-за того, что трость. зрение плохое уже. А так не очков. знаю. очков. А, узнаю я этого блогера, нет? Это блогер? Нет, это блогер, не знаю. Неважно, прям, точнее, серьезность, раз, так, Ну, я не знаю, это было. Ну, неважно. важно. знаете, а а не веселиться как бы нет да, причины. Почему? Это вам удается россиянам абстрагироваться от этой войны и делать вид, что ничего не происходит? Потому что вам же по телевизору рассказывают, что все хорошо, вам легче, наверное. Да, и почему? у вас так рассказывают, да что почему? у вас все хорошо. Где у нас что? рассказывают? У нас каждый день Ведь только я... рассказывают. Там убили детей, там убили людей, там еще куда-то попали, там ну, да, по да, больницам, он. по школам, там по... И сколько лет уже так? Четыре да, года что? последних это года. А по всей Украине, а четырнадцатого а года, четырнадцатого года, в Донецке, в области. Лет. Боже мой. Восемь лет. Восемь лет вам били. А что, у вас да. свое мнение есть, скажите, мужчина, или вы путинская муха? Вы знаете, мне, мне с путинскими а у вас, мухами, а у, есть? у которых нет своего мнения, неинтересно а разговаривать. А Я люблю мнение? разговаривать с умными людьми, которые имеют свое да. мнение, а не которые повторяют со своим абсолютно царем. Вы, Понимаете, ну это лет вы просто молчали? некрасиво. Не почему вы, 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 вы человек, не у которого себя, нет своего мнения. Докажите, что это было. Получится. Есть доказательства. Начинается. Вы вообще понимаете, что такое доказательства, факты, пруфы а, есть? Абсолютно верно. Почитайте ОБСЕ. Что а читать? ОБСЕ почитать? Ну, так почитайте резолюцию а ОБСЕ, где она Россию обвинила в спонсорстве терроризма. Вы где? что, с луны упали Покажите. или что? Покажите. покажите. Открывайте резолюция Е2017 не, год, заявляете. 7 Мы, июля. Вы об этом заявляете. Девушка, заявляете. Девушка, об этом закройте ему рот. Он уже это самое. Вы хотите услышать правду, или вы хотите мне рассказать то, что вам по телевизору рассказывают 10 лет? Мне не надо ваш телевизор. Я вас слушаю 4 года уже. Я все знаю, что вы будете говорить. Я вам еще раз говорю: мне не интересно мнение путинских мух. Понимаете, блох. Путинских блох. Потому что у вас своего мнения нет. Вы просто блоха путинская, которая повторяет за своим царем пропаганду. Потому что вы хотите угодить кому? Царю своему. Вы за Донбасс пришли защищать? А под Киевом, что вы делали? Пучу, кто устроил? Тоже это, этого не было или что? Запорожье в Херсоне, что вы делали? Миллион ваших уже людей погибло, а вы тут сидите про 8 лет рассказываете. Но если вам не жаль своих людей, если вы за Донбасс готовы еще пару миллионов положить, тогда удачи, как говорится, пробуйте. Все, как говорится, нет слова, одни выражения. Мужчина, успокойтесь, я с девушкой поговорю, если она захочет, конечно. Вы решили, блядь, поговорить? Выслушаю вы ее, зеркало, я все сказала, блядь. А теперь послушаю тебе. вас. Рассказывайте об зеркала напротив зеркала своего. Вы резонируете ОБСЕ, будете вы открывать? Я нет. нет. Вы же об этом говорили, вы откройте нам. Вы а, вам, а, вы, а вы мне я поверите? Не буду того, чего нет. Вы мне поверите? Как это нет? А нет. почему тогда, нет. хорошо, кто ваши союзники? Почему все страны ОБСЕ поддерживают Украину, а не Россию? Как они нас поддерживают. Как это как? Даю, дают оружие, так. дают а, деньги, дают гуманитарную помощь. Поддерживают нашу экономику, поддерживают наше население. Предоставляют беженцам бесплатную помощь. Вы в твоем уме вообще? Как они нас поддерживают? Нас они поддерживают. Евро, лоратий Эмика. Вас никто не поддерживает. И вы, Стоп, вы я вот буду... вроде бы, смотрите, вот, вот вроде бы не нищие. Даже, даже вот слова не дают Мужчина, успокойтесь, мне не надо помостите. ваш телевизор пересказывать. Можно? А можно мне вот просто... Вот, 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 вот ваша жена, можно мне, сказать? мне кажется, более умнее, мне чем честное слово. Я с вами, бы с ней поговорила. Не дискутировать, потому что вы не даете слово сказать. Не, не Я интересное. все поняла. Вы меня послушайте. Давайте, Ой, будем, нет, вы говорить. Меня послушайте, Давайте вы будем говорить по со факту. Со почему по вы факту? разговариваете одновременно со мной? Мне ваш почему? нарратив пропаганды не нужен. Факты Здорово. есть. Но почему 7 миллионов людей, украинцев, переехали в Россию? Ну почему? А почему так? А 10 миллионов переехали в, эту, в Европу. 7 миллионов значит, переехали в Россию. Это что значит? 30 Вы миллионов можете, в слушайте. Украине. Это что получается? Что у нас было 50 миллионов или что? Как получается ну так, что? что? 7 миллионов уехали? Ну, в 22 году у нас было 50 миллионов или как по вашему? Нет, в 22 году у нас а было так, 40. А что украинцы едут в Россию, а россияне едут в Америку? Во-первых, почему россияне вопрос? убегают последний все из России с 2022 -го года? Почему как ты, Путин бля, объявил закон, мобилизацию, так и все побежали. У вас перепись населения была в последний раз в 2020 году. Почему У нас индив... нет переписи. У, вас... У нас уже все онлайн. У... Если вы не понимаете, что это такое, давай, в электронном давай виде забьем, перепись. Когда перепись населения была. У нас в электронном виде перепись. Мужчина. Я, Боже, я, я понимаю. Мешались М. кучу кони люди. Вы о чем сейчас? Да. Вы да. хотели Когда резолюцию ОБСЕ или вы что заб... хотели? Не, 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 стоп, давайте забьем. Когда вы хотели не резолюцию ОБСЕ? Вам не, открывать нет. читать Я не не надо? Я не хотел. Это вы хотели. Вы так хотели? Я вам говорю, да, что ОБСЕ не осудили Украину. Докажите мне, что Украина бомбилась сама себя. Докажите. Сейчас прямо докажите. Зачем мне доказывать вам? Зачем вам доказывать? Там все говорит, что вы балабол... Плюс карты. Плюс карты. Какие вы карты? можете посмотреть. Так, там что мы разбомбили? Что мы разбомбили? вы Посмотрите, все стоит Донецк, на месте. Донецк, а откуда вы Донецк, пришли? там Донбасс, Донецк который вы, вы пришли. Уже Донецк, его нет. Донецк, область, Луганск область вы разбомбили. Мы разбомбили? Там люди живут. Ты слабоумный. Глаза Донецк, открой свои. Глаза открой, там, там люди разбомбили. живут. Вы же говорите, что там все хорошо в Донецке и Луганске. Каждый день. Тепи, теперь там а поход... Ахмут, часовьяр, торец, покровск – это тоже все Донбасс. И вы его в руины превратили. И там не живут люди. Потому что вы защищаетесь в городе. Да, вы а нельзя же людьми. защищаться? А зачем Советский земли? Союз защищался? Да вот Сталинград, роликов, например. Где зачем Советский Союз людей, защищал? Где вы людей берете в заложники? Чтобы были с живым щитом. А, а вы бомбите, сотни значит, роликов. по заложникам, да, по людям, которых мы взяли заложниками. Сотни, сотни роликов. А сотни. вы зачем бомбите как... этих заложников? А потому что вы прикрываетесь, вы стреляете. А вы спир... зачем туда бомбы скидываете? А как бы то. А как то. А, то есть вы знаете, что там люди мирные и скидываете бомбы на них, да? А, ну да, ну да. Это я уже где-то видела в Беслане, когда террористы захватили школу и детей. Путин точно так же поступил, знал, что там находятся 1200 заложников мирных и, ски... и начал обстреливать школу, да, в Ислане. А на Дубровке в театре что произошло? Людей газом потравил, ай-яй-яй. А теперь вы Донбасс бомбите, стираете с лица земли уже сколько лет и рассказываете, что это Украина его бомбит. Так это вы там слабоумные на России сидите, вы понимаете, слушаете Путина и Скобееву, а весь мир в курсе, кто его бомбит. Это вы его бомбите с 14-го года. Вот скажи, слабоумный, кто бомбил э, маршрутки в Донецке в 2014 году? Кто по троллейбусам, по автобусам, по маршруткам в Донецке Украина. кто стрелял? Украина, это уже доказано. Кто стрелял? 7, доказано. А из какого оружия? Из какого оружия? Из российского, блядь. Из российского? Из так вот, да. а кто стреляет по этим же школам, Они больницам, надо, блядь, маршруткам стрелить, блядь. теперь? в Сумах, кирсоне Кто стреляет? Ты что, действительно слабоумные? В Сумах и Херсоне. Ты кто стреляет слабоумные? по больницам, рынкам? Кто по, России, кто по рынку стрелял в Грозном? Кто по рынке в Харькове в Одессе уже, бьет? Кто? Слабоумная. Уже по носам путинским. Да ты, блин, Я тебя спрашиваю: кто бомбит бьет. рынки в Одессе, в Харькове, Херсоне, кто? В Грозном, тогда, кто скидывал тогда, ракеты, на, тогда, ракеты на, на центральный рынок в 1999 а году? Грозу, а? Ты путинская грозу, муха. Блядь. Хватит срать уже своим говном путинским. А не муха. У меня свое мнение есть, ты слабоумный. Где твои доказательства, балабол? Я тебя спрашиваю, кто твои? бомбит а твои? маршрутные такси а... в Сумской области, в Херсонской области, в Харьковской области? Так кто кто бомбит? Кто? Украина. А, -а, -а. Украина. значит мы не только бомбим, а -а -а. не только Донецкий Лугас бомбим, а еще и Сумы, да? Харьков, Киев, Харков, хочет, Киев да? Слушать, она Чернигов. Хочет. Она пришла, блядь, прочитать да? свой новостей. А. -а, -а. Вы Ее слышали? Блядь, Может быть, кто России, есть, блядь. которые верят России? Вы слышите? Они обвиняют Может, что Украину, что, есть, что блядь, Украина, оказывается, блядь, не то, блядь. когда нет, Филугас бомбила. но блядь. и теперь а мы уже бомбим Сумы, Херсон, Харьков, Одессу, собачь, блядь, Киев, блядь, Киев блядь, Львов и так далее, Запорожье. Это все, блядь, все оказывается, Украина тоже уже сама себя бомбит. А, что-то я ничего не поняла. Дончане. Вы слышите, как они забрались? Они теперь обвиняли Украину, что Украина бомбит свое детище, свой прекрасный Донецк. Теперь они обвиняют, что Украина да, уже бомбит не только Донецк, раз, но и все остальные вы города. Они, они. Вы Видите, как они забрались? Да? Вы забрались! Вы забрались уже! Заврались. Блин, вы пересчеголяли нацистскую раз Германию, спрашиваю. даже Гипер! Или Даже 21, гибельская да. пропаганда не додумалась до того, для чего вы додумались обвинять свою жертву?